У каждого человека есть определенные даты. Тогда, когда он родился, тогда, когда 16 лет, потом еще что-то, женился, первый ребенок появился и так далее. Но есть отметки те, которые большинство людей отмечают и считают серьезными. Такие, как 16 лет, паспорт получил, аттестат зрелости, 17 и так далее. Да? А отрезок 50 лет, это как бы половина этой жизни. Не зря Утесов когда-то пел, Э, на этом э, что э, не, не зря учелся на песню как косты горят э, эти, все и э, пол жизни прошел а теперь нам спускаться с горы так и здесь однако я считаю что вот на, из прожитых моих лично э, лет 50 лет это очень сильно очень здорово это и ум еще и здоровье и все остальное. Еще молодость. Да, и молодость, будем так говорить. Женщина вообще 45. Да, ну ладно, 5, 5 лет мы скинем женщину. А нам останется. Этот человек прожил жизнь и всегда чего-то добивался. Я помню его маленьким ребенком, пацаном, в школе, когда он был. Он то марками занимался, то ну, на гитаре хотел играть, то еще что-то всегда было так. Но э, многие увлекались это все. А в нем была порядочность, пунктуальность и честность. Это всегда в любом случае его, ему сопутствовало У него были хорошие друзья. Не сильно жизнь не зло. Мама болела, такое дело. Але все одно. Он свое дело делал. И вот нашел, я так понял, как он теперь относится. И что вы смотрите, сколько он нам уделяет внимания, сколько куда-то надо поехать, что-то сделать и так далее. Да? И двое детей, с ними тоже надо вот так работать трудно человеку, потому что не все давалось и не так, как некоторым дается просто. А тут своим трудом нашел он вот то, что душу вкладывает в нас с вами. Хобби. Мы ему тоже все, да, хобби, да, да, хобби, да. Мы ему тоже помогаем столько, сколько можем. Кто-то помогает, так, да, кто-то нормально относится и так далее. Так что от имени Шимка, от имени Федерации Украины, значит я вот такой раз. Цукерки а наверное, наверное. лишь можно вот такая грамота с Киева к нам пришла. это знак что ты относишься. по тебе большое спасибо. Ну и что сказать? Наверное, лучше всего так держать, да, вот и все. Да, а да. мы будем тебя поддерживать столько, сколько можем, и то все. Пусто, кроме да. нас и вот нескольких этих, да, стадион. Я считаю, что мы добьемся того, что все-таки здесь будет звучать музыка, будут э, коллективные э, соревнования. соревнования, да, и так далее, как это было раньше. Ну, нам главное походить, главное начать утро с зарядки, да. и тогда все будет хорошо дома, да. э, с друзьями. И дети будут смотреть на нас тоже, как положено. Так что, вот так. Дякую. Все, спасибо. Спасибо, друзья. Спасибо. И подарунок. подарок. Громадская организация Сугры и конфедерация ходьбы Александра Шинка. Вместе с 28 число, цель ознака, більш видна на ярких А від людства природі подяка, народився Юрко і Він Він і дуже веселий, прозирає людину наскрізь, всі згуртує, в міст, місті і в селах кожне слово його добра вість. До науки і знань він цікавий, і до спорту, і до будівні піте. Зазирає усі людську праву, добру церкву, любові добле. Так живи і радій всім на щастя. Тобі зараз сьогодні 50, ми впевнені, всі тобі, все тобі вдасться, легких бухні і славних свят. Ви, шановний Юрій Петрович, щиро вітаємо вас вашим юбілеям, бажаємо здоров'я, успіху, повсякденні, поваги, оточуючих і любові, близьких і рідних вам людей. Будьте завжди друзі, серед друзів і слава федерації, які завжди і будуть з вами. Дивіться, друзі, це в Києві. Лариса Полікат. Вона пише такі гарні вірші. Це, друзі, це є результат правильної ходьби. Люди, коли ходять, починають писати вірші. Оце є вище досягнення результатів ходьби. І я би хотів, щоб і в нас. Тобто я виявився хтось такий, так би ходив правильно, щоб почав там багато хто пише вірші, багато співають. І я вже казав, що головне для довголіття це танцювати, співати і сміятися. Оці три е, як, стати, е, умови, щоб людина жила довго, і здоровою і довго зберігала свій фізичний стан. Я дуже дякую вам усім. Е, розумієте, е, те, що я мріяв, щоб це було в Чернівцях, без вас це би не відбулося. Я дякую вам усім, бо то, що тільки завдяки вам оце є такий наш осередок, наш буде, я думаю, ставати ще більше. І хотілося б мені, щоб ну, не, не мало значення, чи буду я, Василь Федорович, тут чи хто все одно, щоб цей осередок був. Об, Обов'язково, щоб він був, щоб люди мали спілкування, щоб мали. Е, Можливість бути здоровими. Дякую. дякую. Вітаю. С днем народження. Пусть удачи тебя все встречают. Счастье будет, пусть вечно с тобой. Пускай клетки врагов отлетают. От тебя тренер наш дорогой. Дякую. Нас усіх, від нас усіх, від нашого колектива, від нашого колектива. щиро вітаємо з ювілеєм і хочемо вам отакі слова прочитати, бо так не вивчили, як Галина Макарівна. Нехай душа у вас ніколи не старіє. На білій скатертині будуть хліб і сінь. Своїм теплом вас завжди сонце гріє, слова подяки, линуть звідусіль. В житті нехай все буде, що потрібно, без чого не складається життя: любов, здоров'я, щастя, дружба та вічно нестаріюча душа. Ваша команда, ваші сонечки, Зіння, радості, дякую, це до колекції моєї дружини. Ступи да, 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 да. ранок посміхнись і кожен день ціну, як диво, навколо себе озирнись і скажи собі, я щасливий. Дякую, <гум> дякую. Дякую. Дякую, дякую, гарно. Дякую ваші кількості, дякую, Славим. дякую. І ми вам цей рамок туди, Юра, там собі купити що. <свят> ну, так, мент. и еще надо Наверное... сказать, трай, стру, и друзья хорошие. <свят> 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 Я предлагаю <свят> пока мы такие, надо сфотографировать. Да, <свят> да, <свят> да, <свят> <свят> а вот <свят> <можем. мы свят> <можем. свят> Оксана, Оксана. Привет, Привет. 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 Сбылось. чайку, что желание любимых и разных, чтоб любилась, творилось, жилось. Юра, день Юра. рождения, сказочный праздник. Браво. одно забыла. И, и, и моглось там, сбылось все, а моглось. Где пропустила ногу? Это не еще молодой, не выше все может. Он как друг преданный, так я бачу. И все его любят, помогают. Мы желаем ему, чтобы он будет здоровенький. Давай, я узнаю. Я хочу дополнить и ты будешь свидетельницей. Ага. Мы были в Киеве, ага, и да, вы бы да, видели, да. там же сколько, там около 500 человек было. Сколько с других областей обнимали приехали, Юру? Обнимали Ой, Юру. Ой, как они обнимали. Да. Что а это такое? Так да. сказала, а сколько там было так Так же что это... Машу с собой не да. наберу. Так, так не просто купили. это не делают. Маша, Отзывчивость. Там Таня была, да, такая Таня. Да, даже две было. Одна справа, другая слева. Надо будет где-то. А мы не дали. Мы не дали. Мы только гладко. Все, потому что Юра летает да, то сюда, то Снимайте, туда, а все это требует времени да. и так далее. Ну, сейчас помощники уже дети взрослые. Но я прошу вас на внимание, чтобы вы подумали. Есть 7 дней в неделю, и песня та, которая каждый раз там это идет все по порядку. Я прошу, чтобы я не пропустил ничего. Uh -huh. Как хотела меня мать, да за первую... Да первая очень неверная? Ой, не жени меня мать! Как хотела меня мать Да за другу отдать! А то друга ходит на друга". друга Ой, не жени, вы выпадка Ой, не жени меня мать! Как хотела меня мать Да за третью отдать А та третья, что в поле ветер Ой, не жени меня мать! Как хотела меня мать, за четвертую отдать? а четвертая малонедорослая, ой, не мать, как хотела меня мать, да за шестую отдать. А та шестая дорослая, ой, не недорослая, ой, меня мать, как хотела меня мать, за семую отдать

Морди не получил, да, <с coronavirate> <говорит> <соса> Я так подошел. на <соса> я <соса>